34-й серии начинаются бои против элитного отряда Яхве, самые длинные, комплексные и поражающие воображение. И первым боем в серии станет схватка главного солнышка GTA-13 Куроцучи Маюри против Перниды. А про все тонкости, показанные в серии, расскажу вам я, Steel, ведь вы на канале Steel Editing, и здесь я рассказываю про все, что мне интересно. Серия же начинается с концовки предыдущей. Предатель Исида Урю стреляет в Ренджи и встает над телом своего врага, а за его действиями пристально наблюдает Лилье, который специально ради этого прервался от отстрела Шинигами. Этой сцены не было в манге, и поэтому Куба в аниме дает четко понять, что не только Хашвальд не доверяет Исиде, но и Баро. Однако в видео, посвященном прошлой серии, я рассказывал про привычку Урю в добивании своих противников ровно в Сакэцу, что не всегда ведет к смерти, так что есть большой шанс, что Ренджи не умер. К сожалению, YouTube решил не показывать это видео широкой аудитории, так что если вы пропустили, можете поглядеть разбор их боя по подсказке справа сверху. Тем не менее, мы переходим к ключевому бою серии, и он начинается с того, как группа из Зараки, Маюри, Нему, Икаку и Юмичики натыкаются на подозрительную фигуру в капюшоне. Это соответствует 13-й странице 635 главы. Отсюда и далее все идет с точностью по манге, за исключением пары небольших изменений. Получился эдакий противовес предыдущей серии, в которой, наоборот, большую часть экранного времени занимали новые для сюжета сцены. Встретив неизвестное существо, между двумя капитанами развязывается небольшой диалог, который Кенпачи прерывает и ломится вперед к врагу. Как мы помним, в схватке во дворце короля душ Пернида с легкостью переломал руку Юруичи. Собственно, здесь он проделывает то же самое, только уже с Зараки. В ответ Кенпачи раскроил то, что он считал головой, пополам. Честный размен, я полагаю. А вот остальные офицеры 11-го отряда недовольны, ведь им не получилось оглушительно ворваться в битву, и после пары слов с обычно немногословной Нему, они приходят к выводу, что лучше не лезть поперек батьки в пекло. Тем временем дела принимают серьезный оборот. Рука Зараки, уже единожды сломанная, начинает ломаться еще сильнее сама по себе, делая из Кенпачи вертолет. Но таким не проймешь старого вояку, и он волевым решением отрывает собственную руку. Сама сцена сделана максимально неприятной. В принципе, все бои с участием Маюри такие, и поэтому их цензурят. В ТКВ обещали не вырезать жесткие сцены, а само аниме выходит в полночь. Однако показать широким ракурсом то, как Кенпачи отрывает свою руку, в аниме побоялись, сделав план куда ближе, чтобы не было видно места отрыва, а сама рука показывается в кадре очень быстро. Ну и да, я приглашаю вас в комментарии оригинально пошутить по поводу этой сцены. Кстати, если вы не заметили, то Зараки вырывает Назараши из своей руки вместе с пальцами. Настолько сильна его хватка, а потом они попросту слетают с рукояти меча. Тут тоже все по манге. Следом происходит еще один раунд насмешек Маюри над Зараки. Я же уже говорил, что это лучший дуэт Блича, да? Но главный берсерк придерживается только одной тактики и ломится вперед, стремясь еще раз разрубить Перниду пополам. Но не судьба, ведь уже не просто одна рука, а все тело Зараки начинает скручиваться, пока удар Ашисоги Джиза не иммобилизирует его конечности. Вдобавок, Маюри вызывает крик своего зампакта, который полностью парализует Зараки, тем самым спасая его от превращения в мясной рулет. Так нам раскрывается основная способность Перниды. Его нервы проникают в тело врага и могут делать с ним все, что угодно. Способность очень простая, но очень эффективная против рукопашников типа Кенпачи. И когда Маюри рассказывает, как он догадался об этом, только в аниме добавлены кадры из флешбека, в котором Яхве проникает в тело Ичиго и заставляет того сделать непоправимое. Как-то двусмысленно прозвучало. Однако офицеры 11-го отряда по-своему поняли этот акт милосердия Маюри, посчитав, что их капитан просто встал на пути у солнышка. И, кстати, вам не кажется, что Нему за одну серию сказала слов больше, чем за последние серии 100? Это явно неспроста. Дальше Маюри долго расписывает, как он рад тому, что жертва Зараки принесла ему такой чудесный образец для опытов. Но Перниду это не устраивает, и он показывает свой истинный вид. Да,
Он левая рука короля душ. Та самая, которую нам показывали в уникальной только для аниме сцене встречи Ичибея и Яхве больше 1000 лет назад из 24 серии. Тогда с помощью этой руки Ичибей запечатал Almighty Яхве, оставив ее в теле усача. И вас наверняка терзает вопрос, как же так вышло, что Яхве и Пернида разделились обратно, и когда это произошло? Я готов анонсировать видео, в котором помимо всего прочего будет ответ и на этот вопрос. Но основная его тема — это сам император Квинси, его мотивация и множество неочевидных деталей его истории, ведь никто, ни зрители, ни другие ютуберы не понимают Яхве. По готовности оно попадет в ранний доступ на мой Бусти, так что вы можете заранее подписаться туда, чтобы не пропустить. Присоединяйтесь к моему Бустею 13 по первой ссылке в описании или отсканировав QR-код на экране. А еще отдельное спасибо главному герою Onyx Драгону и главнокомандующему Найт Киви. И тут стоит сказать, что сама рука нарисована в 3D, как я и предсказывал раньше. И у меня неоднозначная реакция относительно данного факта. С одной стороны, в некоторых сценах этой серии рука выглядит вполне уместно нарисованной и не выделяется на фоне окружения. С другой стороны, в некоторых сценах она заметно выбивается и становится очевидна ее 3D-шность. Я скажу так, это, конечно, не самая лучшая 3D, которая нам показывала студия в этом аниме, но и не скелеты Банкая Ямамото, которые выглядели очень плохо для сцены той эпичности, в которую их поставили. Тем не менее, лучше стоит обсудить тот аспект силы Перниды, который упускается Майюри. Злобный гений в порыве счастья никак не реагирует на то, что два одинаковых удара Зараки по Перниде привели к разным результатам. Как вы помните, обе руки короля душ отвечают за два разных аспекта. Правая рука Мимихаге отвечает за недвижность или стагнацию, а вот левая рука, он же Пернида, отвечает за прогресс. Первый удар Зараки не убил его, а что не убивает, то делает сильнее. Поэтому второй такой же удар уже не причинил урон. К тому же, если вы вслушаетесь в звуки, издаваемые Пернидой, то услышите, что в самом начале их встречи Пернида издавал звуки, схожие со звуками, которые издают дети. После контакта нервов Перниды с самим Зараки он начинает прогрессировать и еще через некоторое время говорить. Причем говорить глубоким, низким голосом, то есть уже не голосом ребенка, а голосом, который подражает тому, с кем он соприкоснулся нервами, то есть голосом, подражающим Зараки. Слышите? Это немного измененный рык Зараки во время удара. Такие небольшие мелочи, как тембр голоса, сложно передать в манге, и поэтому я ждал экранизации этого боя в аниме и получил подтверждение своей теории. А в аниме тем временем Пернида злится, и в этом моменте вырезаны вот эти две фразы офицеров, которые были бы уже лишними. Итак, за насмешку над собой гигантская рука атакует Майюри, и если вы заскучали, то начинается динамичный боевой сегмент. Хотя лично я готов слушать длинные умозаключения Куроцучи сколько угодно. Ух ты, еще один крутой пролет камеры. Впрочем, это Блич, тысячелетняя кровавая война. Ничего необычного. И нам под бодрую музычку показывают, как Майюри косплеит Человека-паука. Руки свои он постоянно модифицирует, поэтому ничего удивительного. Оказывается, нервы Перниды теперь могут проникать и в неорганику. И тот пытается поймать безумного ученого. В манге он просто создает две руки из стен зданий и пытается поймать Майюри. В аниме же сцену расширили, дав Куроцучи шанс полетать на своих дистанционных руках. И да, если вам интересно, то в карточке посередине серии нам рассказывают, что Пернида, как часть короля душ, изначально владел своими силами, но Яхве все равно даровал ему шрифт C, The Compulsory, то есть принуждение. А дальше у нас новая сцена, аж на целых 30 секунд. Да-да, я сам в шоке. Нам показывают троицу Квинси, и здесь Лиль Тота говорит, что у Базби личные счеты с Хашвальтом,
Басом, поэтому он может идти к нему, а она и Жизель пойдут разбираться с Яхве. Бас отвечает, что справится с ними обоими, а Жизель говорит, что мечтает превратить и Яхве, и Хашвальта в зомби. В манге же на момент начала боя Перниды и Майюри вся троица уже не только встретилась с вышеуказанными личностями, но и успела с ними сразиться. Возвращаемся к основному бою серии, и здесь демонстрируется еще одна разработка гения — взрывная броня. Контактом 5 обложился не иначе. А в довесок еще и показал улучшение своих ботинок, благодаря которым он смог спокойно стоять в воздухе, используя Хиренкьяку, аналог Сюнпа только для Квинси. А затем, уже будучи в безопасности, Майюри запускает в Перниду одного из своих рядовых, который затем взрывается. Да, он делал это в бою с Исидой, еще в арке вторжения в общество душ. Правда, в аниме большинство битв с участием Майюри было зацензурено, и поэтому вы могли и не знать, что он может взрывать своих подчиненных. А еще вы могли не знать, что в манге, например, Нему рожала за Эляпора по-другому. Недавно я выпускал ролик про 10 сцен, которые зацензурили в аниме, так что если вам интересно, можете поглядеть по подсказочке. Но Майюри был неосторожен в своем счастье, ведь нервы Перниды достигают его руки, и если в манге это был один фрейм, то в аниме нам показывают божественную скорость хирургических операций Куроцучи. Он поменял расположение всех нервов и мышц, и это все было сделано в мгновение ока одной рукой. Он приходит к выводу, что резать Перниду на части бессмысленно, и показывает свой модифицированный банкай. Вся фишка его банкая в рождении банкая под конкретного противника, следуя данным, полученным в ходе боя. Кто сказал банкай Шутары? Конкретно этот Ашисоги Джиза, которого Майюри выставил против Перниды, обладает 70 тысячами слоями эпидермиса, через которые нервы руки будут очень долго пробираться. План прост, как все гениальное. Съесть левую руку короля душ и получить из нее всю информацию. И под офигевающие взгляды офицеров у Майюри это получается. Конец. Ну, или не конец. Это же левая рука короля душ. Неужели она так просто сдастся? Я вам, как обычно, не спойлерю, поэтому просто будьте готовы к следующей серии. Правда, судя по поэме из конца серии, нам еще покажут как минимум начало боя главнокомандующего Киараку. Следовательно, самый большой хайп этого Кура из манги будет через одну серию. И если вдруг вам интересно, куда же пропал Ханатаро, то он просто отстал от остальной группы, а потом услышал вопль Ашисоги Джиза и прилег отдохнуть. Мое же общее впечатление о 34 серии в целом положительное. Да, 3D Пернида не во всех сценах выглядит органично. Однако то, что аниме досконально переносит сюжет из манги, не может меня не радовать как зрителя. Правда, меня как ютубера это огорчает, ведь сравнивать практически нечего. Но меня утешает тот факт, что вы не забудете прийти через 2 часа на мой Twitch, где мы посмотрим эту серию вместе. Обязательно подписывайтесь, ставьте лайки, не забывайте про Бусти, а на сегодня все. Всем удачи и всем пока.